На похоронах своей внучки, заподозрив что-то неладное, старик приблизился к гробу и услышал крик. Боль и горе охватили присутствующих во время последнего прощания с маленькой девочкой, но этот дедушка и его собака почувствовали что-то странное. Старик решил проверить, он подошел к гробу и услышал крик. То, что он обнаружил в тот момент, заставит вас плакать. Фернандо Гарсия, 60-летний мужчина, переживший тяжелый удар судьбы, он потерял своего единственного сына и невестку в трагической автокатастрофе, в которой осиротела маленькая девочка по имени Бланка, которая, к счастью, не находилась с родителями. В момент аварии мужчина был в отчаянии, ведь как любящий отец он безумно любил сына, который был живым напоминанием о его покойной жене. Однако не все было потеряно. Его внучка, веселая 7-летняя девочка, вскоре стала светом в его жизни. С тех пор этот добрый дедушка воспитывал Бланку как родную дочь и установил с ней тесную любящую связь. До аварии, лишившей его сына и невестки, Фернандо был веселым оптимистом, всегда окруженным друзьями. Он всю жизнь проработал механиком и любил помогать людям с проблемами автомобилей. Однако после аварии он сильно изменился, стал более серьезным, задумчивым и грустным. Но все же он остался добрым, ласковым и очень преданным своей внучке. Несмотря на трудности, которые ему пришлось преодолеть, он остался сильным и храбрым человеком, сумевшим преодолеть невзгоды, и стал отцовской фигурой для Бланки. А она, в свою очередь, очень счастливая и любящая девочка. Они часто проводили время вместе, играли в парке или просто беседовали дома. Фернандо сделал все возможное, чтобы дать Бланке хорошую жизнь, полную любви. И она отвечала ему взаимностью. Дедушка следил за тем, чтобы его любимая внучка получала хорошее образование и поддерживал ее во всех занятиях. Однако в их жизни не хватало чего-то важного, и оно скоро должно было появиться самым неожиданным образом. В один дождливый день, когда семья возвращалась со школы, сильный ветер срывал листья с деревьев. Проходя по улице к дому, они вдруг услышали тихий скулёж, привлекший их внимание. Подойдя поближе, они увидели щенка, лежавшего на земле. Малыш дрожал от холода, его задняя лапа была повреждена, а в его карих глазах читались страх и боль. Фернандо и Бланка были тронуты, увидев бедное брошенное животное. Не раздумывая, Бланка бережно подняла щенка на руки, пытаясь успокоить его нежным голосом. «Все будет хорошо, маленький друг. Мы поможем тебе. Правда, дедушка?» Мужчина с грустью посмотрел на собаку. Он не мог оставить ее в таком состоянии. Щенок изо всех сил цеплялся за девочку, как будто понимая, что нашел того, кто спасет его. Бланка нежно поглаживала щенка со слезами на глазах. Она не могла поверить, что кто-то бросил такое милое, уязвимое существо. Вместе они решили отвезти щенка в ветеринарную клинику. Там собаку вылечили, а Бланка и Фернандо ухаживали за ней во время выздоровления. Этот момент положил начало прекрасной дружбе, и они дали щенку имя Тика. Увидев, какую связь внучка обрела с собакой, Фернандо без раздумий забрал щенка домой. С тех пор Тика стала важной частью семьи. Ее любовь и преданность проявились с первого момента. Вскоре пес стал большим утешением для этой сломленной семьи. Тика была верным другом, который всегда был рядом с ними, даже в трудные времена. Тика выросла крепкой и здоровой собакой. Ей нравилось сопровождать хозяев на прогулках и играть с Бланкой в парке. Ее присутствие наполняло дом жизнью, а заразительная радость заставляла всех чувствовать себя лучше.
Безусловная любовь Тики выражалась в каждом ее взгляде, лая и лизании лица. Прошло несколько незабываемых счастливых лет, но история была готова принять трагический поворот. В обычный день Фернандо работал в своей автомастерской, а Тика лежала в углу, наблюдая за хозяином. В этот момент пришло известие, которого дедушка совсем не ожидал услышать. Ему сообщили, что его внучка попала в ужасную аварию, играя с друзьями в парке. Выкатившийся на дорогу мяч заставил девочку броситься за ним, не посмотрев по сторонам, она была сбита машиной. Бланку доставили в больницу в критическом состоянии. Врачи сделали все возможное, чтобы спасти ее, но в итоге констатировали смерть. Новость сильно потрясла Фернандо и Тику. Мужчина чувствовал себя полностью раздавленным. Он не мог поверить, что снова потерял близкого человека. Тика же была сбита с толку и опечалена. Она не могла понять, почему ее подруга так и не вернулась домой, а хозяин не переставал плакать. В тот день Фернандо вновь погрузился в глубокую печаль. Он не мог смириться с мыслью о жизни без Бланки. Он чувствовал себя одиноким и пустым, Тика же не отходила боль от Фернандо и не переставала скулить, как будто чувствуя, что произошло нечто ужасное. На следующее утро мужчине вновь пришлось проявить силу, чтобы присутствовать на похоронах внучки, и, конечно же, он взял с собой преданную собаку, чтобы проститься с любимой девочкой. Похороны Бланки были очень тяжелым моментом для мужчины и пса. Потеря девочки была опустошительной для них обоих. Они были погружены в глубокую печаль. Фернандо рыдал, как ребенок, а Тика следовала за ним, явно осознавая происходящее. Тем не менее, когда они прощались с девочкой и гроб закрывали, Тика почувствовала что-то и начала рычать и настойчиво лаять. Фернандо пытался успокоить ее, но Тика продолжала громко лаять. Мужчина в замешательстве подошел к гробу посмотреть, в чем дело, и именно тогда услышал тихий звук изнутри. Инстинктивно Фернандо почувствовал, что что-то не так. Он начал кричать: «Моя Бланка жива! Я должен вытащить ее оттуда!» С решимостью он попытался открыть гроб, но присутствующие, решив, что горе лишило мужчину рассудка, попытались остановить его. Тика же встала на защиту, ощетинившись и не давая никому приблизиться. Фернандо изо всех сил старался открыть гроб и с изумлением обнаружил, что Бланка действительно была жива. Его крики радости и облегчения смешались с лаем Тики, которая не могла сдержать эмоций и бросилась к девочке, покрывая ее радостными визгами. Врачи, лечившие Бланку, ошиблись в диагнозе и посчитали девочку мертвой. На самом деле у нее было повреждение мозга, вызвавшее состояние каталепсии. Это биологическое состояние, при котором человек становится неподвижным, кажется мертвым и лишенным жизненных функций. Это было настоящим чудом для Фернандо и Тики, которые не могли поверить, что Бланка жива. Тика оказалась хранительницей и защитницей Бланки. Ее инстинкт и любовь к девочке заставили ее действовать таким образом, спасая тем самым жизнь ребенка. Присутствующие на похоронах были потрясены и тронуты случившимся, а некоторые стали называть Тику чудотворной собакой за ее роль в спасении Бланки. С этого момента Тика стала еще более важным членом семьи, и ее любовь и преданность больше никогда не подвергались сомнению. История Фернандо, Бланки и Тики учит нас важности любви и верности в нашей жизни. Потеря и боль неизбежны, но мы всегда должны хранить веру и надежду в трудные времена. Безусловная любовь Тики к семье показывает, что животные способны любить и защищать так же, как человек. Дорогие зрители,
Если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.